Ветер сломал елку на площади словацкого города. Дерево с площади убрали коммунальщики. В словацком городе Ступава из-за сильного ветра сломала рождественская елка на главной площади Святой Троицы. Как сообщает издание Actuality, дерево с площади убрали коммунальщики. Елку подрезают и снова установят на прежнем месте, когда будет более благоприятная погода, возможно, во вторник, 12 декабря, сообщили в мэрии Шоу. Отметим, Словакия, как и другие части Европы, сейчас страдает от сильного ветра. Так, на западе Германии в центре города Ишвайлер на посетителей ярмарочной площади упала рождественская елка. По материалам сайта Newsgro.com.